Проверка на прочность. Юго-запад. Десятку показывает. Гнет капитально дубы. Ну, проверку на прочность надо им устроить. Крылышки размять. Ну, в такую погоду, конечно, все будут летать. Ну, косят. Ой, блин. К соседям забивает, к соседям. Ну, на прочность. Ой, что делает? Там вырвалось все дуба. Ой, вот это да. Там гнет и елки все. Десятка. Ну, хоть 5 минут, это хорошо. Ой, дождик. Та что-то наверху вырвалось. А эти все за домом. Так. Вот это у них проверка сегодня на прочность. Вот так их бросило вверх. Блин, это не... Да все придут, конечно. Далеко не унесет. Наверное, до Соколиха в такую погоду летать. Ой, ворона, там Соколиха. Ну, давайте, прийти. Хоть 5 минут, и то ваша будет. Ай, идут. Давайте, я вас подкормил чуть-чуть. Отрабатывайте. Силы у вас должны быть. Вы покушали чуть. Это да, это проверка на прочность, это точно. Ну где вы там? Неужели попадали? Наверное, попадали. Да, попадали, видать. Точно попадали. Не взлетают. На крайний самый дом попадали, наверное. Ну, прилетят. Недалеко ушли. Метров 200. Это да, вот это их проверка. Вот это да. Я ж не знаю даже, сколько их штук всего у меня. Вот тут. Где вы там? Да, не каждому суждено летать в такую погоду. Ворона одна даже пролетела только. О, все, нету их. Вон они. Это витрина, десятка не шумит. Все шумит. Дубы гнет. Обалдеть. Ну, птица где-то пропала совсем. Ой, меня сдувает. Ну, офигеть, все, птицы нету. Офигеть. Приземлились, попадали в огород или на крышу. Попадали, вот один на крыше сел. Совсем остальные там. Нет, вон они летают. Еще летают. Так, подожди. Посмотрим, сейчас выйдем. О, кому надо, тот прилетел. А где остальные, непонятно. По-моему, на поле упали. По-моему, на футбольное поле упали. Самые стойкие. На поле попадали. Точно. Эй. О, они даже поднимаются. Ничего себе. Ой, их кинуло. Ой, их кинуло. Ничего себе в такую погоду. И даже поднялись. Вот сложились. На низ их они. Интересно, да, на поле футбольное нет, там на соседском доме. На последнем поле упали. Значит, футбольное. Ну, это 200-250 метров.
вон кто-то. Нет, это дикие голуби. Дикие. Дикие летают еще. Ну не знаю, не сегодня, только завтра придут после дождя. Тоже чуть какая-то. Вот это разминка. Давайте садитесь, сюда дождик идет уже. Ну надо же. Такая стая молодых прыгнула туда. Здесь тоже есть молодые много. Но в основном молодежь упала, наверное. Конечно. Это да. Не долетят никогда дома, бедные бедолажки. Никак до дома не долетят. Давайте, давайте. Тяните, тяните. Никак. Лед открыл, они сейчас сойдут. Нам-то не сидеть не будет в такую погоду. Снесет. Я понимаю, в лицо вам ветер и дождик, но побольше кушать получите. Ну уже минут 15 летает. Обалдеть такую погоду. Ой-ой-ой. Ударились друг об друга было. Вот что-то сзади там летит. Не голубь. Не голубь. Вон она, ворона. Ворона тоже придет. Ну, что вы? Давайте, давайте, давайте. Давайте, бедолажки. Ничего себе ураган. Это ураган. Шум. Это с крыши сдувает. Это Кировоградский там на крыше. Ну давайте, пришли все до хаты. Садитесь. Пришли до дома. Давайте, давайте, давайте. Садитесь, садитесь. Ну, давайте, садитесь. Что, решили пройти, что ли, дом? Нет. Да что ты? Нет, ветер не дает садиться. Ветер не дает им садиться. Давайте, давайте. Ничего себе, молодцы. Молодежь вся летная придет. Не сегодня, завтра. Раз захотят, придут к вечерку. Да давайте, ты вы что вы? Не дает садиться ветер. Это ветер. Меньше не станет. Тихие голуби летают. О! Нет, откроется, их снова кинет вверх. Давайте. Намокните. Нет. Они не садятся. Не смогут. Ну, вот. Тут дождик сильно начинается. Все, ну. Не, я там вижу старых нет. С того года нету голубей. Да, вижу. Сизого вижу, нет одного. Точно одного сизого не вижу. Еще что-то, не знаю пока. Белый, вот он.
Молодых здесь 4 штуки. Ну, ой-ой-ой, как дунул. Ой-ой-ой, бедолашки, ну что, ой-ой-ой, ну добирайтесь, садитесь сразу на крышу домой. Заходите. Леледка не закрывала. Нет. Офигеть. Она не хотела выпускать. Да, вот это ураган. Не знаю, придут, нет, молодые. Тут должны. Оба этот с крыши сорвался. Кировоградский сдуло. Сдуло, не сорвался, а сдуло его. Сдуло Кировоград. Ну надо же. Не могут никак. Давайте. Давайте. Они сейчас слетят с антенны быстро. Ну, воробьи еще. Давайте, садитесь. Давайте. Офигеть. По-моему, 26 штук у меня там было. Или 27. 3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 штук. Там 26 их не было. 4 штук нету. Ну все, сели. А нет, сиза здесь, молодого сиза нет. Все. Сизарявого нету с того года. Ну все. Всем хорошего понедельника и недели.